Теперь мы будем готовить рассольник. Я уже с вечера сварила мясо. У меня был кусочек говядины на кости. Процедила бульон. И сейчас в этот бульон добавляю перловку. Не скажу пропорции, потому что все добавляю на глаз. Пока у нас перловка с бульоном закипают, мы порежем картошку, лучок. В общем, приготовим все для нашего супа. Для того, чтобы нам приготовить чай от кашля, нам понадобится у меня мелиса. Можно взять мяту. Потом у меня есть вот такие вот травяные чаи. Чай прана, он непосредственно от кашля идет. И вот такой вот чай витаминный. Эти чаи от компании NL International. Это не реклама, просто показываю то, что мы пьем. Кому интересно, вот можете посмотреть состав. Так, берем чайничек, берем нашу мелису. Я ее немножко перемалываю в руках, чтобы она отдала нашему чаю все свои полезные свойства. Так, дальше берем витаминный чай. И туда же чай от кашля. Все это завариваем. Заливаю кипяточком, так, чтобы все наши пакетики были в кипятке, залиты кипятком. Закрываем чайник, закрываем салфеточкой и даем настояться. Перловка у нас уже варится около 10 минут. Теперь мы потихонечку опускаем туда наши овощи. Суп у нас варится. Чай вкусно заваривается. И нам не хватает только чего-нибудь вкусненького к чаю. Приготовим блины. Самые простые блинчики. Так, для этого нам понадобится 2 яйца, столовая ложка сахара, 12 столовых ложек муки, молоко и растительное масло.
Так, для начала мы смешиваем яйца с сахаром, затем добавляем муку, а потом потихоньку в густое тесто вливаем молоко до такого, до состояния жидкой сметаны. Вот. Итак, приступим. Вот такое вот тесто у нас получилось. Молоко я добавляла маленькими порциями, для того, чтобы у нас не было комочков. Также сюда добавила 2 столовые ложки растительного масла. Так, тесто отставляем в сторону. Для того, чтобы закончить нам наш рассольник, нужно потереть на крупной терке 3 огурца. Если у вас большие огурцы, лучше взять 2. У меня они маленькие, я взяла 3. Суп наш сготовился. Посадила я мальчишек кушать наши блинчики. Их получилось немного, но мальчишкам как раз хватит. Вкусно? Да. Всем приятного аппетита! Спасибо!